духовной жаждою томим в пустыне мрачно я влачился. И шестикрылый серафим на перепутье мне явился, перстами легкими, как сон, моих синиц коснулся он. Разверзлись вещи зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, их наполнил шумный звон, и внял я небо содроганья, и горний ангелов полет, и гад морских подводных ход, и дольний лозы прозевания. И он кустам моим приник и вырвал грешный мой язык и празднословный и лукавый, и жало мудрая змеи уста замерзшие мои вложил десницею кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, пылающий огнем, вокруг отверстия подвинул, как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз ко мне воззвал: «Восстань, пророк, и вижь, и внемли, и исполнись волею моей, и обходя моря и земли,